птички? Да. Нет, дочь, это хищник. Вот Нет, дочь, хищнику не надо ходить, это хищная птичка. мы на цветика. Она, видишь, начала суетиться, видишь, она забоялась. Мы на нее смотрим, она сидела, за нас не смотрела. А сейчас мы, видишь, к ней повернулись, и она забоялась, что мы на нее смотрим. Видишь, вот побежал, видишь, боится, что мы его тронем. Не боись, мы тебя не тронем. Ой.